Итак, автомобиль у нас Nissan Tiana в кузове J31 рестайлинг. Мотор 2 литра QR 20DE. Масло в нем залито Liqui Top-Tec 400 540. И с момента замены прокладки ГБЦ, так как ее продуло из-за старости, мотор преследует следующая проблема. Пробег у нас 180, а на холодную появляется характерный стук и продлевается вплоть до момента прогрева двигателя. Причем появляется он постепенно, с усиливающим тембром. И вот такой стук преследует мотор до момента его прогрева. Цепь на моторе помененная, оригинальная. Также 2 раза уже менялся натяжитель. Толку от этого никакого нету. И никто не может понять, что это. Причем стук характерен где-то вот между полторы, точнее даже, наверное, 1500 оборотов он появляется. Если вот давать выше 2000, то звука этого нету. И преимущественно на сбросе. Подскажите, кто сталкивался или может знает, что это может быть.